люди на этих бандурах ездят с легкостью такой. Тренироваться надо. Так, ладно, не об этом я мечтал, когда сегодня погулять собирался, кататься. Сука, а? Вообще, блядь, никакого удовольствия. На Ампере такой хуйни не было, блядь. О, пиздец, закопался. Фу, ну вот и физкультура, и вообще все хорошо. Комары только, блядь, сволочи. Блять, ну как ты заебал, блять. Пизду, говно, блять. Вот руками проще перекатить, блять. Надо учиться ездить. Учиться не ездить, а. Элементы всякие. Надо еще пониже опустить, блядь. Не хватает, сука, ног, блядь. Уже говно, блядь, а. Вот тебе эндуро, блядь. Вообще без нихуя. Без горок, блядь. Без камней. Просто, блядь. Выехал и заебался тут же, блядь. В каком-то говне, блядь. Сука. Нахуй так жить, блядь. Опять нейтралка, блядь, включилась. Какого хуя спрашивается, блядь? Блядь, короче, над ноги на первую треть ставить, иначе пиздец. То что когда сидишь близко, мысы у ног. Непроизвольно нажатие передачи. Лапки передачи происходят. Сука, блядь, нейтралку показал ведь, блядь, пидорас. Говно это, блядь, ваша мототехника вся, блядь, обоссанная, блядь. Это электро охуенная тема, а это, блядь, нужно заебаться, чтобы, блядь, с детства заебываться, чтобы, блядь, научиться, блядь. Пизду, блядь. Один пердёж только.